Недавно узнала про одно очень необычное место около Владимира — Дюкинские карьеры. В одном сейчас идет добыча, а другой заброшенный и заросший. Подъездная дорога к нему, сами видите, какая. Спасибище огромное мотобрату из Владимира, который поставил сюда мой мотик и отвез меня на машине в это прекрасное место. Тропок тут целая куча, надо еще знать, по какой идти. Если все сделать правильно, то выходишь на верхний карниз. В горах я особо не была, сравнивать мне не с чем, но таких видов около дома точно я не встречала. А камни оказались теплые, как будто сидишь на теплом полу. Как тут обалденски пахнет елочками, как шелестят опавшие иголочки. Деревья тут как будто игрушечные, тоненькие. Даже иголки, смотрите, какие микроскопические. Я боюсь высоты, поэтому мне было страшно даже смотреть на те, которые растут на самом краю. А те, кто не боятся, занимаются здесь скалолазанием. Тут даже вбиты постоянные крюки. Бесконечно живописное место. Многие приезжают сюда на пикник или даже с палатками. Следующее место — усадьба Харповицкого. Оно рядом, и подъезд к нему уже по обычной дороге. Теперь тут только остатки былой роскоши. Судя по старым фотографиям, было очень красиво. Каскады прудов и все такое. Домики прямо сказочные, не оторваться. Конечно, очень жалко, что это все разваливается и зарастает. Крутотенский получился день. Конечно, без провожатого всю эту красоту я бы вряд ли нашла.